Зима пришла. А нехера было новогодние праздники на майские переносить. Всем доброго времени суток. Пользуясь случаем, хочу порекомендовать вам для подключения к Яндексу Ориентир Парк. Ориентир Парк – это надежный партнер Яндекса. Комиссия парка на ваш выбор. 55 рублей в сутки фиксировано, 3% заказа, либо 45 рублей в сутки фиксировано для парковых самозанятых. Также у парка присутствуют моментальные выплаты через такие агрегаторы, как Jump Taxi и Яндекс.Про. Автовыплаты без комиссии каждый день. Абсолютно свободный график. Подключают водителей по всей России 24/7. Подключиться к парку можно по номеру телефона через WhatsApp. Также у парка присутствует телеграм-канал, YouTube-канал и интернет-сайт. Ознакомиться с парком можно по ссылочкам под этим роликом в описании. Переходите, знакомьтесь, подключайтесь и погнали вместе работать. Так, месяц не было, да? Что за месяц я делал? А что за месяц я сделал? Работал и еще раз работал. Не с Яшкой по основной, да, и занимался машиной. Видели, да? Поставил отбойник на подрессорину. И один хер рессор брякают. Я не знаю, что делать. Оригинальный уже поставил. У меня до этого стояли от газели сзади. Вот. На задней части подрессорены. И тоже брякали. Раскошелился, купил оригинальные отбойники. И один хер брякает. Я не знаю, что делать. Перебрал полностью ручник. Поменял троса. Искал на ютубе, как это делать. Нашел одно видео. И то там ни хера толком не показано. Нашел еще какого-то там умника. Говорит, да там, что там, видео нету, я вам сейчас покажу. Говорят, там геморройно. Просто выдернул оттуда трос и все. Ничего толком не показал. Как, чего. Ну, ничего сложного нету. Тот, кто хотя бы раз менял барабанные колодки, примерно специфика та же. Вот эти солдатики, хератики. Ничего сложного нет. Вот. Потом, что я еще с машиной сделал? Ну, вот эти вот подрессорники поменял, да? Поставил оригинал, который брякает, зараза. Блин, ну много что делал. А, колодки в круг поменял. Масло поменял. Ролик боковой двери очередной поменял. Уже третий по счету. Там уже заезжал в сервис. Мне перед этим зимой масло в сервисе меняли. Туринавто. Закрутили этот пластиковый стакан так, что я его открутить не смог. Ну как, я его смог открутить, только он рассыпался. И меня на веревке в сервис, чтобы они вот эту вот всю труху изнутри достали с теплообменника. Вот. И спросил про этот ролик боковой двери. Я говорю, ребят, ну уже два новых ставил. Хер дверь просаживается и все, хоть-то лопнет. Он говорит, ну ты ж говно ставишь. Китайский, оригинальный надо ставить. Я посмотрел, оригинал там порядка 20 рублей стоит. Вот. Он мне показал либо вот такой. Оригинал тоже усиленный какой-то. Я нашел бэушный оригинал на Авито, купил. Вот, за косарь его продавали, но там ролики все ушатанные, просто в хламину. Я за 500 рублей взял, чтобы только попробовать. Вот, все. Дверь боковая, пушка-бомба. Мизинчиком за ручку берете, открывается. Мне, после чего попросил супругу, она мне заказала новый. Пришел новый ролик. Сейчас я его поставлю и будет, ну, просто писечка.
Так, из печальных новостей. Видите, эта херня тут болтается. Возвращался с Нижнего, она у меня вот здесь висела. Она соскочила и вхерачила мне мафон. Мафон ни на что не реагирует. Все. Расхерачила мне экран. Вот это вот приблуда. Так, ну ладно. Майфун уже новый ждет дома. Будем ставить новый майфун. Невелика потеря. Было в планах его поменять, но не в таких скорейших. Но тут пришлось быстренько все сообразить. Короче, майфун лежит дома. 9 числа придет переходная рамка, чтобы не вот с этой вот порнографией кататься, а переходная рамочка придет. И тогда будем внедрять, так сказать. Так, что у нас здесь? Ку-ку, мой мальчик. Доброе утро. Доброе утро. 2 американо больших. Да, Все. Встречать на кнопках. У нас в Серене традиция. Мы утром пьем кофе. Вот. И будем внедрять этот майфун. Сейчас американо возьму, выйду обратно на связь. Да, сел, протулечек, кофеек взял, катим дальше на базу. Ну как, на склад, на базу, на склад, похеру вообще как. После того, как эта хиромантия мне расхерачила мафон, майфун, так сказать, я себе решил приобрести Хоттабыч. Осталось только эту всю мандалу поснимать. Хоттабыч со своим делом справляется, нормалды. Вот. Ну, система такая же, как сортирный освежитель воздуха. Практически такая же. Вот. С Хоттабычем шло вместе. Ну, вот такой вот ароматизатор, океан. Он откручивается. Тут пипетка, туда капнул. И Хоттабыч работает. Пердеж, галдеж наш убирает. Чтобы нам легче дышать было. Такие вот новостя. Сейчас хочу на склад. Сейчас кофейку бахнем. Поменяю ролик очередной новый, только теперь усиленный. Посмотрим, как он справится со своей задачей. Но я в нем не сомневаюсь. Это должен быть вообще хороший ролик. Хороший. Вот. И, наверное, буду включать Якова. Посмотрим, какие изменения. Что там нового, что там старого. Но я думаю, изменений нет ни хера. Так же, как и заказ. Кстати, ролик. Ребят, вот сахарок у меня здесь лежит. А вот он. Ролик, вот он. Кого двери. А то я с ними замучился. Смотрите. Тяжелый. Отличие данного ролика в том, что те, кто водят такие тачки, у нас вот эта вот гайка сверху стоит у обычного ролика, а у этого вот посередине регулируется вот здесь. Еще он регулируется вот здесь, регулируется по уплотнению двери, прилегания. Он еще вот здесь регулируется. Ну вообще пушка-бомба мне понравился. Сейчас приеду на склад и буду его внедрять новый. А то у меня на том старом, который я взял, вот этот вот ролик, он весь болтается нахер. Вот здесь половина ролика сгрызана. Сейчас будем внедрять новый ролик. Такие вот пироги. Все закрыли. Кофеечек стоит. Просто на сиденье ставить, не дай бог, разольется, нахер надо. Осталось катить 3 минутки. Все, до нового включения. Скоро. Сейчас ролик новый внедрим. Поменяем. Он весь гуляет, бля. Вот.
Но и весь погрызанный уже, вот даже так видно. Еле крутится. Но за 500 рублей я его брал, чтобы посмотреть, дверь будет проседать, нет. Сейчас будем внедрять новый ролик. Все, готово. Новый стоит, внедрили. Я ничего не снимал, одной рукой тут невозможно что-либо сделать. Раз, закрылось, открылось, как с завода, ребятки. Зазор есть, а то у меня предыдущий китайский, они прям ролик на металл ложился. Вот этот, все, пушка-бомба вообще. О, плавненько все. Поехал. Так, ну этот бушный я оставлю на крайняк. Хотя хер ли его оставлять. Ему писец ему. Время у нас 8:57. Выползаем на линию. Посмотрим, сколько часов будем ждать первый нищенский заказ. Ну что, время у нас 9:57. Ровно час я ждал первый заказ. Хочу с деловой 18, буду забирать 4 км подачу, 7 минут пути. И покатим мы в село Юдино, Одинцовский городской округ. Ну, надеюсь, после этого заказика он мне еще будет давать. А там поглядим. Пропуск получен. На территорию заехали. 3-й грузовые ворота. На месте. Звоним. Загрузили. С запретом курения на территории в кабине автомобиля ознакомлен. А я стою там, пыхчу на дебаркадере на этом. Одну за одной, одну за одной. Ой, надо было раньше прочитать. Ну ладно, я как прочел, сразу забочковал. Че, погнали? Наших городских, да? Час 9 минут. Ну, нормалды, нормалды. Могло бы быть и хуже. 48 км. Ну, опять предварительно заказали машину. Ну да ладно. Выбираемся. Загрузку-то я вам не показал. Вот такая вот, ребятки, загрузка. Коробочка, коробочка. Ну, это, наверное, для кондея. Проводка. Ну, и профиля. Пустой еду. Пустой. Ох, Хаттабыч херачит, а? Как Хаттабыч, да? Поливает здесь. Так. Ну, а я тем временем по МКАД толкаюсь в районе Ясенева. Еще рисует 50 минут. Дамы и господа, припылил. Вот, ну я долго ехал. Время у нас сейчас 11:38. Ну, я пока ехал, там братухи набрал, трещал. Раз поворот профукал, пошел в сторону Москвы. Пробарь там отстоял. Ну, минут 20, наверное, я там потерял. Потом развернулся, вышел обратно на маршрут, попер. Опять меня направо через 200 метров, я раньше направо на рынок. Опять разворот, поворот. Ну, короче, минут 25 я профукал. Так бы я нормально прискакал бы сюда. Вот, сказали, где стройка, там ворота на углу. Вот здесь остановитесь, там Анатолию я набрал. Ну, как указано у меня здесь. Вот, остановитесь, мне надо там минут 10-5 доехать туда. Короче, ждем.
Ждем с Анатолия. Сейчас подъедет, заберет. Закроем данный заказ и будем ждать следующего. Так, все. Отгрузили. Готово. Вот такая вот сумма. 183. Ждем следующего чуда. Я отсюда далеко не отъехал. Вот так вот я встал возле ЦТП. Что здесь такое? Хер их маму знать. Да, ребятки, ну скажите мне, что делать-то, чтобы рессоры не брякали? Поставил уже эти проставки оригинальные, и один хер брякают. Ну прям напрягает, реально напрягает. Что делать-то? Давайте, вы там у меня слесаря опытные. Напишите в комментах, что можно сделать, чтобы не брякали рессоры. Опа, опа, срослась та самая и жопа. Ребятки, ну сколько прошло? Ну минут 10, заказик. И вы даже не поверите, я хотел скрин сделать, но я по телефону трещал со своей любимой. Оплат наличными, без грузчиков, кузов М. КФ плюс 1250 рублей. Опаньки. Погнали, получено. Ну-ка, рисуй мне. Ну, по трешечке. Предварительно машину заказали. Короче, наперед накидали коробок. Сейчас выйду, покажу вам. Здесь лучше херуже ходить здесь. О, видите, наперед накидали коробочку. Даже не знаю, что за херня. Может, запчасти какие-то, что-то похоже. Погнали на Перовское шоссе. Пока недолго рисует ехать. Час 10. 41 километр. Ну сколько за этот заказ будет? С коэффициентом 1250. Даже интересно. Вам интересно? Значит, подписываемся на канал и смотрим. Требует ушаев. Те коробочки, тот груз я скинул на Перовском шоссе. Там транспортная компания на Грозный. Вот, наликом оплатили. Заказ вышел 3377 рублей. Вот 3400 дали наликом. Но качу в сторону дома, позвоночник болит. Сил нет, аж сидеть больно. Херачу я по трешечке. Ну яшка работает. Но я еще подумаю, принимать, не принимать, если что швырнет. Потому что, блин, сил нет. Позвоночник отваливается. Я просто в нижнем воскресенье натаскался там дров. Ну, мебели очень много было. И все отваливается нахрен. Плечи, руки, позвоночник. Качу. Жду заказ. Желательно бы в сторону дома. Время 14 часов 14 минут. О, ну пока что ну, не ахти, конечно.
Ну, с 2 заказов пойдет, ладно. Общий пробег, но с заказами чисто 80 километров получился. Без заказов что-то до хера получается. Пробега там где-то выйдет километров, наверное, 140 пробега. Ну, поглядим, поглядим. Talk to you and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. Прохерачил я с Перовского шоссе почти до самого дома. И, ребятки, как вы думаете, все правильно? Тишина. Яшка молчит. У меня всю дорогу включенный был. Но я как по трехе еще херачил, я думал, ну, навряд ли он мне что на трехе даст, потому что я не въездной ТТК. Вот, ну, по Ленинскому сколько толкался, время 15:05. Ну, всю дорогу тишина. Я не знаю, даже если сейчас что стрельнет, бывает, что к дому подъезжаю, только припарковался, он стреляет. Я подумаю, смотрю, если здесь по месту, то возможно отвезу. Да невозможно, отвезу по месту. А если куда-нибудь херачить, не поеду уже. Эх, ни хера здесь парковочных мест, а сбоку есть где-нибудь. В карман не хочу, о, и сбоку есть. В карманах перекрывают часто. Поэтому вот что, куда-нибудь сюда сейчас притулюсь. Вяжка молчит, все нормально. Притулюсь и будем Якова выключать. И пойдем домой отдыхать. О! Китайская херня. Работает. Не, встанем вот так вот. Так. Припылили. О, майфун. Но это не ароматизатор его так расколол. Он когда упал, вот здесь сколик был. И майфун перестал реагировать на касания какие-либо. И я уже психанул. И немного его погладил. Один раз приласкал. После чего вот он такой печальный стал. Всегда ваш, всегда на связи. Вырубаем Яшку-грузяшку. Такой вот сегодняшний у нас заработок. 4668. 2 заказика. Всем пока.